Throne and Liberty — самое главное MMORPG этого года, кто бы что ни говорил. Кто-то с нетерпением ожидает предстоящий скорый глобальный релиз проекта, а кто-то, как я, пошел покорять просторы корейских серваков в расчете на то, что NCSoft в скором времени добавит сервера с адекватным пингом для наших широт. Тем не менее, при всех прелестях TL ее довольно сложно назвать успешной игрой. Я имею в виду по-настоящему успешной. Игрой, которая нашла свою аудиторию хотя бы у себя на родине и, что называется, заняла какую-то нишу на рынке. При этом и глобальный релиз, на который, как я понимаю, делаются большие ставки, тоже, на мой взгляд, мало что поменяет. Почему так плохо? Я давненько слежу за проектом, передумал много дум и, как мне кажется, могу тезисно сформулировать, что конкретно и в каких местах пошло не так с Throne and Liberty. Обрывочно я эту информацию сообщал в различных роликах, посвященных TL. Что ж, похоже, настало время эту информацию систематизировать. Не забываем подписываться на канал, напоминаю, это лучший маркер вашей поддержки в наше время. Также довожу до вашего сведения, если вы не в курсе, что ролики с Гоха Медиа для вашего удобства дублируются в нашем ВК. Ссылку можно найти в описании. Ну и еще крайне рекомендую обратить внимание на мой Телеграм. Там есть чатик, где мы теперь непосредственно общаемся, есть самые свежие новости жанра MMORPG с моими комментариями, ну а с недавних пор я туда еще и перезаливаю видео с Гоха Медиа. Меня зовут Мадлер, это портал Гоха.ру, и мы начинаем. Ребятки, если вы по какой-то неведомой мне причине до сих пор не определились с площадкой, которая позволит вам именно из наших широт прежде всего затариваться играми без всяких проблем, то у меня для вас хорошие новости даже. Во-первых, площадка, которая вам нужна, это определенно Keys for Gamers. Невероятное количество всевозможных предложений, новинки игровой индустрии, популярные игры, простая и быстрая покупка внутриигровой валюты, в том числе и в MMORPG, как оказалось. Здесь этот пункт тоже есть, 62 товара, и именно здесь я, кстати, окончательно для себя выяснил, что Fortnite это MMORPG. В скобочках, конечно же, нет, но это не отменяет того факта, что предложений здесь очень и очень много. Выбор обширен. Предстоящие релизы, игровые поинты, подписки на PlayStation Plus и Xbox Game Pass, очень много разного программного обеспечения, гифт-карты и многое-многое другое. Во-вторых, и это крайне важно, с нашим промокодом, вы никогда не догадаетесь каким, ГОХА, вы получаете еще и 20% скидку. И вот с этой самой 20% скидкой цены на Keys for Gamers становятся максимально сладкими. Ну а учитывая то, что эта площадка еще и торговая, более того, она прежде всего торговая, и торговаться здесь не то чтобы запрещено, это разрешено и поощряется, ну, я не знаю, есть что-нибудь более сладкое, чем и так максимально сладкое? Вопрос, разумеется, риторический. Кроме того, на Keys for Gamers, разумеется, нет никаких сложностей с оплатой, в том числе имеется поддержка карт МИР. В общем, как вы понимаете, Keys for Gamers может существенно облегчить вам жизнь. Ссылка в описании и закрепленном комментарии, и не забывайте вводить промокод ГОХА, оно того точно стоит. Итак, Throne and Liberty. MMORPG, которую мы ждали долго, я бы даже, наверное, сказал, слишком долго. И первый тезис, я бы сказал, что главная проблема, с чего, собственно, все началось, это, собственно, сама Throne and Liberty. То есть проблема в том, что мы ждали не эту MMORPG. Я напоминаю, в свое время Throne and Liberty начиналась как Lineage Eternal, это такое продолжение второй линейки. Да, у них ничего не получилось, я имею в виду NCSoft, но просто потому, что они по какой-то причине решили прикрутить на нормально работающий велосипед квадратные колеса. Что-то типа такого, да, вот метафорично. Потом этот проект отложили в долгий ящик, достали когда-то там, смахнули пыль, назвали все это дело Project TL. И даже тогда мы еще, по-моему, не знали, если мне не изменяет память, что это не будет продолжением линейки. Ну, то есть Project TL и Project TL. И только тогда, когда появилась вот эта вот расшифровка Throne and Liberty, и разработчики сами заявили о том, что это никакая не линейка, это новая франшиза, мы, собственно, и узнали, что это никакая не линейка, а новая франшиза. И это была ошибка. То есть, на мой взгляд, NCSoft не следовало делать никаких новых франшиз, им нужно было сделать то, чего в принципе от них ожидали, и то, что у них получается в принципе, опять же, лучше всего. Просто модернизировать старую добрую линейку. Недавно на канале выходил ролик как раз таки про Lineage 3, где NCSoft вот собирается делать третью линейку, когда и получится ли у них вообще это сделать, непонятно, но вот они могли уже это все сделать с
Throne and Liberty. То есть я утверждаю, что если бы Throne and Liberty в своем текущем состоянии называлась просто Lineage 3, допустим, у этой игры все было бы гораздо лучше. И при этом игру было бы гораздо проще продавать и представлять конечному пользователю. Потому что придумать новую франшизу — это, знаете ли, не проблема. Проблема — эту самую франшизу потом продвигать, потому что, может статься, что эта ваша так называемая новая франшиза никому нахрен нужна не будет. И вот здесь мы плавно подходим к следующему проблемному тезису. Я бы все это дело назвал неправильным целеполаганием. То бишь, вы понимаете, NCSoft, когда делала Throne and Liberty, всерьез вознамерилась сделать одну версию игры, которая якобы способна будет удовлетворить все, скажем так, слои населения во всех существующих регионах. А это, понятное дело, невозможно. То есть, лично мне прекрасно понятно, что то, что будет хорошо корейцу, совсем не обязательно будет хорошо европейцу, американцу. Это с некоторой натяжкой может быть хорошо для игроков из наших широт, и то too much, потому что, знаете ли, корейцы любят, чтобы у них было побольше гачи, побольше доната, всяких свистоперделок. Вот для западной аудитории это совершенно неприемлемо. Им система монетизации free-to-play и так не шибко закатывает, не говоря уже про всякие pay-to-win, которые, кстати, pay-to-win все-таки присутствует в Throne and Liberty, кто бы там что ни говорил, но в такой лайтовой версии. И то вот эту лайтовую версию на текущем этапе Amazon Games адаптирует под западный рынок. Иными словами, NCSoft в процессе разработки Throne and Liberty совершенно не отдавала себе отчет, по крайней мере, создается такое впечатление, для кого она эту самую Throne and Liberty делает. А это серьезный факап. Да, невозможно усидеть на всех стульях разом, точно так же, как невозможно понравиться абсолютно всем. И ровно так же невозможно сделать MMORPG, которая без региональных версий устроит всех игроков из всех регионов. Причем я уже говорил об этом в недавнем ролике, но, пожалуй, повторюсь. У NCSoft не было никаких проблем с тем, чтобы привлечь иностранных специалистов к разработке второй линейки, просто чтобы они помогли адаптировать игру под западный рынок. Тот же Ричард Гэриот не даст стрындеть. Но по какой-то причине они не сделали этого с Throne and Liberty. Переходим к третьему тейку, и его, наверное, можно обозначить как общее состояние проекта. Вот ситуация складывалась следующим образом. Сидим мы, знаете ли, ждем MMORPG, долго ждем, нам не привыкать, но все равно долго ждем. Потом внезапно оказывается, что мы ждем не эту MMORPG. Потом, вне зависимости от того, что это была уже даже не эта MMORPG, а новая франшиза, нам показывают эту MMORPG. Начинают появляться первые сомнения. А потом нас таки пускают, вот это вот пресловутое первое корейское ЗБТ, и оказывается, что вне зависимости, опять же, что нам там наобещали, большое и важное, мы видим очередную кроссплатформенную мобильную донатную помойку, потому что именно так выглядела и ощущалась, кто бы что ни говорил, Throne and Liberty на первом корейском ЗБТ. И это не говоря еще про всякие, знаете, анахронизмы в виде боевой системы, потому что боевая система вот на том самом моменте Throne and Liberty, это вообще что было такое? Это такой жирный-прижирный привет из нулевых, такой статики, наверное, вторая линейка не помнит. Разумеется, корейцы тут же спохватились, тут же начали все это переделывать, переделали и переделывают очень и очень недурственно, я вам хочу сказать. Это совершенно две разные игры, та Throne and Liberty и нынешняя Throne and Liberty. По этой же причине кто-то может сказать, что это же уже не актуально, но, знаете, все равно, из песни слов, как известно, не выбросишь, да и, как я уже неоднократно говорил, никогда не выпадает второй оказии произвести первое впечатление. И вот первое впечатление корейцы тоже зафакапили. Иными словами, с точки зрения ожидания реальности, игра, начиная буквально с первых своих демонстраций, очень сильно отличалась от того, на что рассчитывали игроки, и фактически обещали сами разработчики. Мне здесь тоже, кстати, непонятно, исходя из каких предпосылок в NCSoft решили, что и так сойдет. Типа, мы просто сюжетика накидаем в MMORPG, которая играет сама в себя, и хватит. Но, как мы видим, не хватило и не сошло. Следующий пункт — это контент. Нет, не поймите меня неправильно. Для MMORPG, которая только-только вышла, в Throne and Liberty все в порядке с количеством контента. Но вот относительно качества, я бы сказал следующее. PvE середнячок, прям очень-очень середнячок. То есть ничего выдающегося. Просто нормальное среднестатистическое PvE. Но опять же мы можем посмотреть на PvE в весьма популярной MMORPG в Корее Lost Ark. И там оно, конечно же, на голову, а то и на несколько голов выше. Соответственно,
соответственно, здесь вот в этой гонке PvE Tron and Liberty тоже проигрывает. Ну и PvP. PvP, безусловно, сделано было на весьма качественном уровне, особенно стоит похвалить оптимизацию, но есть опять, гребаное но. На тот момент механики PvP, имеется в виду, вот когда игра стартанула, они были далеки от идеальных, далеки от совершенства, решалось все зергом и, на разок-другой может быть нормально, но в общем и целом нахрен оно не нужно. И, соответственно, игроки начали ливать с заболоченных серваков. То есть получается, что для совершенно новой и масштабной, как ее позиционировали сами разработчики MMORPG, Tron and Liberty на самом деле предлагала слишком мало этого самого нового. Более того, в некоторых моментах не количественно, а именно качественно проигрывала существующим на рынке проектам, а в некоторых и вовсе выглядела совсем, скажем так, несовременно и невыигрышно, что в свою очередь вызвало скорый отток игроков и утрату интереса к проекту. Ну и, наконец, пятый пункт, в осуществлении которого NCSoft находится прямо сейчас. Я имею в виду, знаете что? То, что вместо того, чтобы как-то заниматься распространением Tron and Liberty по всему миру самостоятельно, NCSoft прибегает к такой сомнительной помощи от небезызвестной конторы Amazon Games. Дело в том, что, на мой взгляд, у Amazon Games нет совершенно никаких компетенций для того, чтобы такую помощь оказывать. У них, может быть, есть рекламные мощности, может быть, у них есть, инфраструктура для этого, но я уверен на 285 000%, что все, что можно будет запороть, Amazon Games запорит. Да, дело в том, что у этой конторы просто нет успешных кейсов. Можно как-то притянуть за уши New World, да, но мы можем вспомнить, как недавно в очередной раз Amazon Games обосралась с этим New World, и все. Все, на этом компетенции, собственно, в игровой индустрии у них заканчиваются. Больше успешных, даже в кавычках, кейсов у них нет. А вот как правильно обосрать... Все. Вот здесь они прям большие мастера, на мой взгляд. И понятно, что Amazon имеет весьма ограниченное влияние непосредственно на саму игру. Но, во-первых, можете не сомневаться, она этим самым влиянием совершенно точно воспользуется. А во-вторых, опять же, можете не сомневаться, то, как именно она этим самым влиянием воспользуется, вам совершенно точно не понравится. Почему я, собственно, и рекомендовал не ждать глобальную версию, а начинать играть на корейской. Нам, как игрокам отсюда, с Amazon Games вдвойне не светит ничего позитивного. Ну и знаете, это классическое, да, критикуешь, предлагай, но дело в том, что здесь предложить особенно нечего. Я сейчас объясню. На мой взгляд, NCSoft, вот кроме некоторых моментов, там, допустим, те же самые Amazon Games, да, их участие в жизни проекта, идет по правильному пути. То есть, я уже говорил о том, что нынешнее состояние Tron and Liberty очень сильно отличается от того самого состояния Tron and Liberty. Игра наполняется контентом, в ней появится вот новый регион, боевую систему там тоже перерабатывают, постоянно появляется что-то новое, потихонечку будет появляться и так называемый мирный контент, которого, на мой взгляд, не достает в игре. Короче, в этом плане все в порядке. Но при этом существуют некоторые аспекты, о которых я говорил, влияние которых все равно будет ощущаться. И с этим вот уже на текущем этапе, да и в будущем, ничего поделать нельзя. И лично мне Tron and Liberty очень нравится. Я по-прежнему считаю ее очень достойной MMORPG, такой, знаете, типа своеобразной последней надеждой в этом году, да и вообще за несколько лет, бла-бла-бла, неоднократно об этом было говорено. Но вот и есть, в общем-то, ложечка и не одна дегтя во всей этой бочке меда. Да, знаете, тот неловкий момент, когда игра должна была войти в аналы истории, вошла в аналы корейских рейтингов. Откуда, к слову, она сейчас потихоньку выбирается, но это все равно явно не то, на что рассчитывали NCSoft с инвесторами. Тем не менее, я от всей души надеюсь, но на самом деле надежды мало, что игра станет популярной в глобале. Потому что, повторюсь, лично мне Tron and Liberty очень нравится, и мне бы хотелось как играть самому, так и чтобы люди в это играли. Просто чтобы было с кем играть. Так что вы уж не подкачаете. Ну а мы, как всегда, продолжим держать руку на пульсе, а вас в курсе. Не забываем, как всегда, традиционно поставить лайк или дизлайк этому видео, поделиться им с друзьями, наставлять свои комментарии, прожать колокол, чтобы быть в курсе выхода нового контента, и подписаться на нас везде, если еще не подписаны. С вами был Мать для Ретропортал Go.ru. Еще услышимся.